асфальту. Одеваем очки. Конечно, то, что он еще не прогретый, это очень плохо. Сейчас по пути прогреется. Ну, уже почти прогрелся. Охренеть. Это было страшно. Загрызут еще нахрен. Заезжаем вот на ту гору сейчас. Перчатки забыл одеть. Я надеюсь, на обратном пути этого мужика там не будет. Скользко. Блин, я не хочу по такой грязи приезжать. А, ну ладно. Здесь посередке нормально. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скользко. Вот эта гора. Она очень крутая. Блин. Разгон тут тяжело взять. Вот по этой штуке возьмем.
Нога. По ноге сверкнул. Можно попытаться еще раз, в принципе. Нога. Дорога неровная. Как думаете, это можно считать за заезд? Давайте еще разок. Ой-ой-ой-ой, скользко. Мне кажется, да, у меня бензопила упирается в землю там, по-моему. Но я считаю, это очень достойно. Ой. Вообще нормально, я думаю. Давай, бери разгон. Ай, блин. Живот что-то больно стало. Ай, скользко.